Привет, амигос! Сегодня задача из Рио-де-Жанейро, это Бразилия. Да, прямоугольный треугольник, в котором проведены высота и биссектриса, равные 3 и 4. И требуется найти площадь этого треугольника. Ну вот я еще раз хочу подчеркнуть, чтобы все погибали, что вот этот уголок равен вот этому, они равны по 45 градусов. Это стопроцентная биссектриса. И я покажу два способа решения этой замечательной задачи. Но вы можете попробовать найти свой. Но кто-то может какой-нибудь подвох тут видит, поскольку, недавно мы какую-то задачку вспоминали, там вместе с Арнольдом, если помните, да, который мне забанили, что в прямоугольном треугольнике там высота была 6, а гипотенуза 10, и требовалось найти площадь, и мы говорили, задача решения не имеет, такого треугольника не существует. А почему? Спросил кто-то там в комментариях. Да потому что если провести медианку в прямоугольном треугольнике, гипотенузе, то она будет равна половине гипотенузы, правильно? И будет равна 5. И тогда вот в этом треугольнике катет будет больше гипотенузы, что невозможно. Но это и доказывает, что такого треугольника нет. Ну, а теперь к нашей задачке. Здесь все просто. 3 и 4 найти площадь, правильно? С треугольника. Ну, все. Ну, ясно дело большого. А, Б, С. Я покажу два способа. Метод 1. Метод 1. Метод отличника. Метод 1. Отличник все знает, все формулы. А какие тут формулы? Ну, вот есть формула высоты прямоугольного треугольника. Вот если обозначить гипотенузу С, катеты А и Б, а это высота H со значком С, то H со значком С равно АБ делить на С. Красивейшая формула, но школьники ее почему-то забывают. Откуда она берется? Площадь треугольника прямоугольного можно найти как половина произведения основания на высоту, то есть как площадь обычного треугольника, и как половина произведения катетов. Ну, отсюда CH равно АБ, H равно АБ на С. Иногда С заменяют, и мы заменим на корень квадратный из А в квадрате плюс Б в квадрате по теореме Пифагора. Вторую формулку не все знают, я думаю. Ну, напишите, кто ее знал. Это формула биссектрисы прямоугольного треугольника, проведенная к гипотенузе. Она равна АБ на А плюс Б и умноженная на поправочку корень из 2. Ну, как ее вывести, доказать? При помощи свойства биссектрисы найти отрезки гипотенузы, а затем применить теорему синусов либо косинусов к вот этому треугольничку, а сразу и появится. Ну, отличники должны ее очень хорошо знать. А теперь внимание, у нас же теперь, ребят, система, посмотрите. АБ на корень квадратный из А в квадрате плюс Б в квадрате, это же высота на 3, равно 3. А АБ на А плюс Б на корень из 2, это же биссектриса, она 4. Ну так у нас система двух уравнений с двумя неизвестными и все дела. Но, есть одно но. Нам не обязательно искать А и Б. Они не нужны в этой задаче. А что нужно? А нужна же площадь. А площадь треугольника – это АБ пополам. Наша задача, вообще говоря, из этой системы попробовать получить АБ. И задача будет решена, потом разделим пополам, будет площадь, правильно? Правильно. Ну вот я здесь, чтобы не было страшно, попробую это сделать. Вот АБ есть, нужно как-то избавиться от А квадрат плюс Б квадрат и А плюс Б. Поэтому я возведу в квадрат. В квадрат. Я получу АБ в квадрате. То есть про геометрию забыл. Все, пошла алгебра. А в квадрате плюс Б в квадрате корень исчез. 3 в квадрате 9. Здесь АБ в квадрате. Снизу А плюс Б в квадрате. Корень из 2 в квадрате 2. Справа 16. Делим 8. 8. Ну, так не такая страшная система, правильно? Давайте я первое немножко преобразую и найду А квадрат плюс Б квадрат. Выражу, да? Ну, как-то сделать. Вот разделю на 9 обе части и умножу на А квадрат плюс Б квадрат обе части. Я получу вот сразу так. Верно? Верно. Ну, а здесь что? Здесь напишу АБ в квадрате равно 8 на А плюс Б в квадрате. Вообще говоря, 8 класс чистый, ничего такого страшного нет, если знать, конечно, эти формулки. Ну, первую-то все знают, а вторую сейчас все будут знать. Тут дальше. Раскрываю скобки. Так тут А квадрат плюс 2АБ плюс Б квадрат. Я напишу так, А квадрат плюс Б квадрат плюс 2АБ. Можно? Можно. Почему нельзя? Ну и смотрите, я заменю
Теперь а квадрат плюс b квадрат вот здесь, в этих скобочках, правильно? Вот это выражение заменю на АБ в квадрате, деленное на 9. И что я получаю? Продолжу розовым. Посмотрите. Получу 8. Вместо А квадрат плюс Б квадрат пишу АБ в квадрате, деленное на 9 плюс 2АБ. Ну, здорово. Что у меня получилось? Получилось АБ в квадрате равно 8 АБ в квадрате, деленное на 9 плюс 2АБ. Можно было не переписывать. Делим обе части на АБ, верно? Сократим, АБ не равно нулю. Получается, вот наша любимая АБ, здесь восьмерка, здесь АБ, деленное на 9 и плюс 2. Все, отсюда мы доходим АБ. А АБ через что? 144. Ну и все, площадь найдена. Ну, не так уж сложно, правильно? Площадь треугольника равна АБ пополам 72. Ничего себе. 72 С треугольника АБЦ, можно сказать, или просто треугольника 72, и задача решена. Ну, какая здоровая гипотенуза получилась, поэтому чертеж у меня был рабочий такой, приближенный, ну, я же не знал, какая гипотенуза, оказывается, здоровая. Сколько гипотенуза будет, а? По-моему, 48, да? То есть 24 на 3, 72. О, это 48. И чертеж бы даже не поместился. Итак, метод 2. Сейчас вы будете удивлены. Итак, метод 2 – это уже такого креативного товарища. Метод 2. Вот. По-прежнему 3-4. 3-4. И вот называется метод, вообще говоря, метод вспомогательной окружности. То есть окружность не дана, но она поможет в решении задачи. Какая-то окружность. Ну, в данном случае удобно описать окружность около этого треугольника прямоугольного, верно? Бах, и все. Ну, мы знаем, что центр такой описанной окружности лежит на середине гипотенузы. Это вот где-то здесь будет центр О, верно? Верно. Что-то далеко от центра нарисовал, надо поближе. О. И теперь самое важное. Смотрите, это очень важный прием. Я продлю эту биссектрису вот за точку К. Там у нас была точка К, верно? Вот так, вот так. И куда она прибежит, куда она придет? Она придет в середину нижней дуги. Почему в середину? Да, потому что вот этот вписанный угол равен вот этому, это же биссектриса, а вписанные углы равные, опираются на равные дуги. Значит, это серединка будет М этой дуги. Ну, все, значит, перпендикуляр из этой точки вот, на мой диаметр пройдет через точку О, а я его продолжу вверх, вот, и получу вообще целый перпендикулярный диаметр и еще соединю конец. Смотрите, что получается. Это МФ диаметр, вот это диаметр. И получается, что вписанный угол, опирающийся на диаметр прямой, угол FCM 90 градусов. FCM 90 градусов. А что еще хорошего получилось? 3 попарно подобных треугольника. Видите их? Ну, вот здесь прямой уголок. Правильно мы сказали. Перпендикуляр. Вот этот угол. Он общий для малого и большого треугольника. Общий. И он равен вот этому углу, как накрест лежащая при двух параллельных. Два перпендикуляра к одной прямой параллельны между собой. Я выделю эти треугольнички вот так и длинный треугольник, да. Вот все они подобны, я это запишу. Посмотрите как. Я напишу, что треугольник 1 подобен треугольнику 2, ну и подобен, ну там буквы есть. FCM. Все. А теперь рассмотрю отношения сторон, обозначив отрезочек вот этот КМ, я обозначу его X. А вся гипотенузка у меня будет С, это же диаметр. И здесь С пополам, правильно? И здесь С пополам. Все. Итак, рассматриваю вот этот треугольник и вот этот треугольник, правильно? Что получается? С пополам делить на X, С пополам делить на X. Катет к гипотенузе, здесь 3 к 4. 3 к 4. Отсюда я X выражаю через С. Четверочку умножу, там что будет? 2С деленное на 3, правильно? 2/3 С. Ну, нормально. Тогда X равен 2/3 С. И тогда весь вот этот катет в здоровом треугольнике будет сколько? 2/3 С плюс 4. 2/3 С и плюс вот этот СК плюс 4, верно? А теперь рассматриваю здоровый, и снова этот маленький. То есть рассматриваю вот этот по-прежнему, и большой треугольник,
Ну, могу его замазать как-то, но боюсь, что лучше пусть он вот так повисит. Все. Из двух подобных этих треугольников у меня что получается по отношению? Посмотрите. Катет 2/3 С плюс 4 относится к гипотенузе, которая С. Вот это все С, правильно? С. Получается 2/3 С плюс 4 относится к С. По-прежнему как 3 к 4. 3 к 4. Ну и все, дело сделано. Ну что тут получается? 8/3 С плюс 16 равно 3С. 3С 16 равно 3С минус 8/3 С. 3 у 3 9 минус 8 1. Получается 1/3 С и С 16 у 3 48. Ничего себе, мы решили эту задачку. Итак, мы нашли всю эту здоровую гипотенузу. Она 48, высота 3. Что дальше искать? Площадь треугольника, половина произведения, основание на высоту. Ну что тут? 1/2, 48 умножить на 3, сокращаем, 24 точно 72. Ну, два способа не могут ошибаться, правильно? Ну все, ответ снова 72. Спасибо, что досмотрели. Спасибо, что смотрите нас. Не забывайте нас. До новых встреч. Впереди много интересных задач. Поставьте в комментарии единичку в комментариях, если нужна стереометрия вам. Хорошо? Я посмотрю по проценту. Комментарии обычно 1/100 от числа просмотров. Я умножу на 100 и увижу, нужна стереометрия или нет. Сейчас прощаюсь. Уже до завтра. Пока. Хороших выходных вам.